Эту жуткую историю рассказал наш дед, выросший в деревне. У одного из соседей жил громадный пес. В породах там не разбирались особо. Сторожит и хорошо. Как-то поздно вечером хозяин со своим псом ехал мимо леса на телеге. Тут стая волков, никак не оторваться. Рассудив, что лошадь-кормилицу терять никак нельзя, да и своя шкура дорога, мужик сбрасывает с телеги пса на растерзание волкам и гонит, что есть мочи. Добрался домой, рассказал что да как, поохали-поахали, да и спать легли. Ночью скрежет за дверью. Хозяин открыл, а на него кинулся его израненный пес, перегрыз горло и убежал в лес. Он оказался волкодавом. Волков всех порвал.